Добрий день, шановні жовтоводці! Вихідними днями в жовтохводах відбувся дитячий фестиваль футболу, організатором якого стало Українське об'єднання патріотів. В даному заході прийняли участь як жовтоводські діти, так і діти з інших міст України. Дуже радує той момент, що сьогодні за підтримки українського об'єднання патріотів у в місті жовті води підбувається фестиваль дитячого футболу, адже гра в команді вона з такого віку, як зараз у нас сьогодні приймають участь діти. Це 10-12 років. Вона загартовує, вони вона навчає е, життю і готує молодь до. Більш серйозніших рішень, які їм треба буде в житті приймати. А сьогодні у фестивалі дитячого футболу нас приймають участь команди з жовтих вод, це шоста школа, це перспектива, це команда Дю США, а потім команда у нас з міста П'ятихатки та команда з Петрівський. Фестиваль це другий етап. Перший був у Нікополі, далі буде по іншим містам Дніпропетровської області. Що стосується інших областей, не знаю, але у нас в місті це ось друге місто, яке приймає такий фестиваль. Дуже радий, що сьогодні ну, зібрались у нас стільки команд, стільки дітей, і що спорт об'єднав саме в, ну, в такий непростий час наших дітей. Фестиваль дитячого футболу складався з шести. Станций. Це станція футболу, жонглювання м'ячем, ведення м'яча, брейринг, змагання на точність та куточок медицини. Організація такого свята в нашому місті вперше ми робимо велику ставку на підростаючі покоління, бо спорт це невід'ємна частина нашого життя. Будемо говорити так, що в змаганнях виробляється і командний дух, і боротьба. Також ми знайомимося з багатьма цікавими людьми. Кожному передбачений приз. Кожен я сподіваюся на те, що залишаться всі задоволені. Я считаю, что сегодняшнее мероприятие полезно даже не с точки зрения, ну, для детей как призов, а с точки зрения как пропаганда здорового образа жизни. Потому что наша молодежь – это же наше будущее. Нам хочется, чтобы наши дети были здоровы, чтобы они не пьянствовали, чтобы они не были наркоманами. И поэтому то, что проводится, это как раз вот проводится для этих целей. Я считаю, я вижу радость в глазах этих детей. Я считаю, это очень правильное мероприятие. Вижу, здесь их, пришли их родители, дети из других городов приезжали. Но я считаю, поверьте мне, мероприятие для детей, вот для меня, как человека, который также, скажем, занимается для себя спортом, это очень правильно. Мне 11 лет, мне очень нравится футбол, я хочу ним увлекаться, я вот сегодня хочу записаться на него. Я как активист партии «Укроп», мы всегда считали, что активный образ жизни – это самое лучшее для деток, которые хотят жить в нашем обществе. Они продолжают спортивную жизнь не только в футболе, но и в других мероприятиях, которые мы будем проводить у нас в городе. Ну, на данный момент идет еще подготовка, еще одна в, в недалеком будущем, это с 7 по 11 число октября будут соревнования в Житомире по военно-патриотическим воспитанию молодежи. И мы от нашего города отвезем туда команду детей, которые будут защищать наш город, по по рекламировать наш город показывать Здесь, Как ваша команда называется? Авангард Нам мероприятие да. понравилось Все э, Очень было классно Сильные ли были соперники? Да, да. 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 Были Некоторые да. По-разному, были сложные, да. были сильные На этом мероприятии из многих команд мы а уже знали игроков Вы с ними встречались уже на поле? Да, да, да. на поле и не, и, не и, и не только на поле, и в городе с ними ходили иногда на тренировки. Раньше. Сегодня пятое место у нас занимает команда школа номер три. Ребята, девушки, тренер, руководитель. Пожалуйста, выйдите вперед. Это руководитель, да? Да. Четвертое место. Команда Хутор. Вы также получаете в подарок пачку печенья сок и плакат футбольного клуба Днепр. Руководитель команды, пожалуйста, выйдите вперед. Мы желаем вам и вашим детям здоровья, благополучия и вручаем вам мяч для развития команды. Только Днепр, только Третье место команда ДСШ Пятихатки. Команда также награждается печеньем, соком, календарями футбольного клуба Днепр, а руководителя мы просим, пожалуйста, выйти к нам. Пожалуйста. Спасибо. Спасибо большое. <звучит> <звучит> Все, уже руки не помещаются. Ничего. Спасибо, команде. 23 балла, второе место. Команда, перспектива. <звучит> пожалуйста, ребята, так вперед девочки. Вы также награждаетесь у нас печеньем, соком, плакатами в футбольном клубе Живите футболом, занимайтесь спортом, болейте за Днепр. Любите своих родителей и уважайте тренеров. Вы награждаетесь у нас мячом для развития вашей команды, чтобы в будущем уже, может быть, и первые места будут покорены вами. Спасибо вам. Команда Авангард 25 баллов. Да, победитель фестиваля детского футбола в городе Золотые воды. команду. Руки заняты. Поздравляем вас, поздравляем вашу команду. Спасибо большое за такой боеспособный коллектив, за то, что создали и тренируйте ребят. Мы надеемся, что через 5, 8, 10 лет, возможно, несколько из ваших ребят уже пополнят составы нашего футбольного клуба «Днепр». Спасибо. Пока мы вам вручаем один мяч. И капитан Я награждается кубком фестиваля. Победа, ребята! И, естественно, каждому вращается золотая медаль. Это медаль же абсолютного победителя. Фестівалі дітського футбола в місті жовтої води от партію Отже, Дякуємо організаторам свята за чудові вихідні для наших дітей.